Свою історію успіху. І, ви знаєте, мабуть, було все, але відправною точкою всіх досягнень є бажання Наполеон Хілл. Зараз на цю імпровізовану сцену запрошую дійсно унікальну за своїми якостями людину. Вона чарівна і жіночна, завжди позитивна та усміхнена, легко крокує по життю, але має амбітні цілі та величезне бажання допомагати людям. Мені надзвичайно приємно її представляти ще й тому, що це партнер нашої східної команди, яка лише за рік, від квітня до травня, зробила з нуля статус нової діаменти. Я очень рада стоять сейчас здесь, на этой сцене. Я Кузьменко Марина с места Динфро. Мои спонсоры Чумакова, Валентина Васильевна и Виктор Иванович. Я им очень благодарна. Это ну, просто люди вот, от сердца к сердцу, которыми, как, с которыми я познакомилась и с которыми я иду вот уже больше года. И они меня как бы ведут своим путем. Поэтому. Также я очень благодарна вышестоящим наставникам, это Алене Петровне, Людмиле Владимировне, которые очень часто бывают у нас в Днепре, делятся своими знаниями, делятся своими э, даже не только знаниями, они просто всю себя отдают нам. Я не знаю, как у них это получается, но у них это реально получается. Также я просто благодарна всем тут присутствующим, потому что когда я впервые приехала на форум, он состоялся в Виннице, я поняла, что я здесь как бы, ну, наверное, надолго. Вся вот эта обстановка, атмосфера людей, которые здесь обнимашек, целовашек, ну вот оно все как-то вдохновляет. И когда я приехала, уже я поняла, что да, это не ну не только сама продукция. Продукция безусловно она бескорыстна. Она работает ну на все сто. Я сама ее постоянно употребляю. Я все исключила у себя дома ну, Полностью все, начиная от, там от зубных паст, моющих и всего остального, все наша продукция кругом присутствует. И также тоже всех моих близких, знакомых, всех, кого я люблю, я им все рекомендую и тоже все эти пользуются. Но единственное, что вот от ребят, которые для меня диамантовые, Ирочка и Дима, тоже, в общем, я, я не знаю, как-то с первого дня их полюбила. И они еще такого возраста, как мои дети, моего сына, тоже Дима Зу. Я вот за ними наблюдаю, но это просто замечательная пара, такая чудесная. Вот, тоже я им благодарна, вот даже просто они своей улыбкой, своим присутствием, ну, такой вот позитив несут, и хочется как бы быть рядом с такими людьми. Вот, также, ну, Просто они 10 лет шли, а я вот как-то год. Вот, ну, у меня просто времени нет. 10 лет, вы сами понимаете, да, ползрастный. Камнец-Подольском, и там была школа Мирослав Мошек Он рассказывал про быстрый, про быстрый старт Я думаю, вот это вот как раз таки Оно мое, и как бы, ну, мне это зашло И когда мы уже гуляли по городу Я просила Людмилу Владимировну Чтобы она мне расписала Как это вообще действует Она все расписала на салфеточке Тут же в кафе, по датам По людям Когда это все произойдет Ну, как бы, вот так вот у меня и произошло но это не только моя заслуга, это заслуга всей моей команды. И вот сегодня, вот, ну, начиная со всех моих девочек, сегодня у Оксаны Лебедь, которая не присутствует здесь, почему? Потому что у нее сегодня 50 лет исполнилось, вот так вот совпало, что она приехала на годовщину в Киев, и после этого тоже как бы включилась в работу. И и Яночка тоже с нами была в Киеве, и вот девочки как-то так быстро-быстро пошли. Ну, это девчонки, они все мои родные, они все с нашего остального лимана. И еще я очень хочу поблагодарить Наташу Петюник. Это вообще, это просто в нашей команде, ну, я не знаю, это... Бриллиант настоящий. Бриллиант настоящий, ну да, он уже практически бриллиант. Спасибо всем огромное. Ну и всем хочу пожелать мира, добра, благополучия, достатка и чтобы все достигали статусов, не останавливались на достигнутом. Я, я считаю, что у всех это получится. Всем это возможно. Спасибо всем. Сказала, немає часу. Так? Тому не важливо скільки вам років, яка у вас освіта була до нового життя. Головне бажання: якщо воно є, творити добро, бути в полі таких чудових людей, незалежно з якого ви місця, з якої країни майте звання людина, і діаманти будуть ваше Я Запрошую спонсорів. неймовірно пишається своїм партнером. До привітання нового діаманта, першого діаманта в вашій команді. Как так, ну, немножко опередили. Мы такие довольные и счастливые, потому что Мариночка ворвалась в нашу жизнь буквально сразу. Вот она есть, и она поверила, пошла за нами, и она доверилась продукции, и, собственно, вот, вот и прошел как-то быстро. И все понравилось. Мы в с такой получили драйв, вот это как, как говорили перед этим... Ну, короче, молодежь говорит, когда а, кайф получили, да. Она говорит, а то вручали подарки, то выносили эти ручки парки, то часы. А она говорит, я хочу, говорю, а что ты хочешь? все хочу, часы хочу, кольцо хочу, что а хочу. Я думаю, я война, какие там, что хочу. Буду ей помогать. Я даже не в тот момент не поняла, что помогаю ей. Я же себе там баллы набираю. Это потом когда пришло осознание. Я еще шибче начала работать. Мои хорошие. Это светлый, замечательный человек, необыкновенный. Рядом с ней все проблемы отходят в сторону. Это, это, это восторг, это радость, это праздник, это сюрприз. Она не всегда хороший, с ней тоже не просто. Ну, это шутка отступления. Конечно, для того, чтобы мы, так сказать, вручили, мы уже поторопились ручку Паркина, она да. А теперь все-таки нужно зачитывать клятву, без нее никак, настолько тоже строили в свое время. Моя хорошая, возьмите ручку, возьмите, подержи. Так, мы сейчас все отдадим, не переживайте. Да, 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 не Я буду Да, давай будешь на микрофонном. Ну, микрофон. Поняли перевод? Никак да, ском перевод? Скомились не просто так. Ну, простите нам немножечко волнение, эмоция, когда эмоции мы перекодируем. Присяга я, Кузьменка Марина Олексіївна, вступаючи в орден діамантових директорів компанії нью Life, приймаю присягу і урочисто присягаюся, свято берегти, підвищувати свій імідж і авторитет компанії, з честю нести високе звання лідера ордена діамантових директорів компанії New Life, бути прикладом для всіх з повагою відноситись до своїх та лідних партнерів, бути високоморальним лідером, дотримуватись етики бізнесу, пересікати любі переписки в компанії, працювати в одній компанії, навчатись самому безкорисливо, навчати своїх партнерів системи успіху в компанії «Нюлак», працювати на успіх своїх партнерів і досягати максимальних результатів, прищеплювати любов до індустрії мережевого маркетингу і до компанії «Нюлак», яка несе людям любовь, здоровье и достаток. Присягаемся, присягаемся, присягаемся. да, Запрошую всіх бажаючих привітати нового діамантового директора. Прошу команду, паралельні, Всі всіх бажаючих. Ця нова зірочка шалено обірвалася в команду. команду.